На счет того, я убежал с места происшествия. Что когда вышел с машины, там сзади уже ребята стояли. Я думал, это ребята вышли с той машины. Я думал, ну, там все нормально. Это девушка была без сознания, она ее подушку удалила. Я ее вытащил с машины, у него папочки э, там спали. И, и подъехала машина, но Тойота Волод. Мы в поехали в больницу, на блокпосту сообщили, что там авария, и приехали в больницу. Да, на допрос. А можете рассказать про подии, которые передавали эти аварии? Чем вы занимались в вечере интернет-столистов? Ну да, она я приехал к ней, сел к ней в машину, с ней же приехал туда, то есть я думаю, ну у нее и там есть и права, все. Ранее сколько с ней общался, она всегда ездила за рулем, и с крутом возил в школу. Я, я с ней приехал туда в ресторан, а мой друг сзади на моей машине поднял. То есть, мы там сидели втроем, потом приехал ее друг какой-то. Thank you.